Здравствуйте, друзья! Вы на канале Дом и Сад. Меня зовут Александра. В этом видео поговорим о таких важных подкормках капусты. Думаю, многие огородники сейчас трудятся над этим процессом, потому что капуста уже набрала определенную зеленую массу, она вполне окрепла после высадки рассады в открытый грунт, и пришло время подумать о хорошем урожае. А чтобы получить хороший урожай капусты, надо, как известно, сначала хорошо ее покормить во время роста и завязывания качанов. О первой подкормке капусты я уже рассказывала. Ссылка на это видео сейчас появится на экране. Эту подкормку я делала через 3 недели после высадки рассады в открытый грунт. Теперь пришло время второй и третьей подкормки капусты, чтобы она заложила большую листовую розетку и приготовилась завязывать качаны. Поскольку головки или качаны белокочанной капусты это, оказывается, вовсе не ее плоды, как многие считают, а всего лишь цветочные почки, но при этом очень мясистые, зеленые, сочные, наша задача при второй подкормке капусты как можно дольше задержать растение в фазе бутонизации, то есть завязывания головки. Что для этого следует сделать? Конечно же, акцентировать внимание на азотных удобрениях. Азотные подкормки сослужат нам хорошую службу, потому что именно азот отвечает за развитие зеленой массы, из которой, собственно, и состоит листовая розетка, а затем и головка или качан капусты. Капуста потребляет азота в 2-3 раза больше, чем фосфора, поэтому для нее особенно полезны органические удобрения – навоз, куриный помет, перегной. Я делаю вторую подкормку белокочанной капусты примерно через 1,5 месяца после высадки рассады или через 2 недели после первой подкормки. Использую органику. Водный раствор куриного помета. На 10 литров воды нужно 1,5 литра куриного помета. Птичий помет можно заменить коровяком или навозом, но соотношение будет несколько меньше. На 10 литров воды 1 литр коровяка. Если у растения бледные листья, то можно увеличить количество азота в подкормке, добавив мочевину, карбамид. На 10 литров раствора я добавляю еще 15 граммов карбамида. Капусте это очень нравится. Для тех, у кого с органикой плохо, есть вариант использования минеральных азотных удобрений. На 10 литров воды нужно взять 40 грамм карбамида. Водным раствором подкормить белокочанную капусту из расчета пол-литра подкормки для каждого растения. Через 10-15 дней, чтобы головка или качан капусты начал завязываться, подкормку повторите. Для тех, кто досмотрел это видео до конца, хочу предложить еще один вариант – второй и третьей подкормки капусты. Его часто используют на больших капустных полях при выращивании капусты в открытом грунте. Но подкармливать так капусту следует из лейки методом дождевания. Удобрение для такой подкормки – аммиачная вода. Ее можно приготовить в домашних условиях. На 1 литр воды потребуется 10 мл нашатырного спирта. Соответственно, на 10 литров воды необходимо 100 мл нашатыря. С аммиаком, точнее его водным раствором, нашатырным спиртом, следует работать осторожно, поскольку он имеет резкий запах и опасен при вдыхании. 1% раствор аммиачной воды, который получится при смешивании воды и нашатырного спирта, в пропорциях, которые я привела выше, это прекрасное удобрение для подкормки капусты. Третью подкормку все той же аммиачной водой сделайте через 10-15 дней, но концентрацию азота следует увеличить в 2 раза. На 1 литр воды потребуется уже 20 мл нашатырного спирта. Если нужно приготовить 10 литров аммиачной воды, надо к 10 литрам чистой воды добавить 200 мл нашатыря. Нашатырь купите в аптеке, он продается в стеклянных флакончиках. Так мы получим 2% раствор аммиачной воды, очень богатый на азот, что и требуется капусте в период интенсивного роста. Перед дождеванием капусты аммиачной водой почву вокруг растений следует взрыхлить, чтобы удобрение быстрее усвоилось. Аммиак довольно летуч, но в водном растворе, попав в грунт, он быстро усваивается растением. Хорошего урожая! И не забудьте поставить лайк, подписаться на мой канал и поделиться этим видео в соцсетях. Может, кому-то в этот момент тоже очень важно знать, чем же подкормить капусту, чтобы она быстрее росла, формировала крупные розетки и завязывала большие головки или качаны. Спасибо за просмотр!